прекратите людям вешать лапшу на уши по поводу чистой демократии. Чистой демократии в природе не бывает. Демократия всегда носит классовый характер. В буржуазном обществе это будет буржуазная демократия, в пролетарском обществе это будет пролетарская демократия. И когда нам говорят, вот вы заметьте, по Иудину говорят, значит, вот нарушили мои права, у нас правовое государство, действуйте по закону, идите в суд. Понимаете? Ни в коем случае нельзя нарушать закон. Закон, как по этому, не по Тацету, а как там это, Цицерон, да, пусть рушится все, но торжествует юстиция. Хорошая формула такая, да? А теперь я задаю себе вопросом, что Ленин говорил по поводу права? Он говорил, право – это воля господствующего класса, возведенная в закон. Еще раз. Право – это воля господствующего класса, возведенная в закон. Вот этот класс формирует фейковые органы так называемой законодательной власти на всех уровнях. Эти органы законодательной власти принимают соответствующие законы. Они создают правовую систему государства. Эта правовая система государства напрочь отрицает интересы простого рядового человека. Она просто раздавливает его, плюет на него. Она отражает интересы только правящей верхушки. И когда вы боретесь с этим, и даже какими-то непарламентскими, условно говоря, методами, вам говорят, вы нарушаете закон, а я не могу найти правду. Идите в суд, он вам найдет правду. И тут сразу всплывает ленинское определение. Право – это воля господствующего класса, возведенная в закон. Поэтому нам на всех углах и кричат, пусть торжествует все, ой, прошу прощения, пусть рушится все, но торжествует юстиция. Видите, какую хитрую формулу нам изобрели? Вот мы писанный закон изобрели, вот это свято. Вот то, что человек сдох, да хрен с ним. Вот то, что порушили права человека, его природные права, данные ему от рождения. Неписанные права. Да черт с ним. Для нас превыше всего писанный нами закон. Нами, волей господствующего класса. Облеченный в соответствующие, так сказать, указы, федеральные законы, приказы, распоряжения и все такое прочее. Вот вам в чистой воды манипуляция, вот вам в чистой воды ложь правящей. А потом нам будут говорить про чистую демократию. Давайте, бегите, стадо баранов, на выборы.